Ильин и Владимир Артемьев. Впервые в программу спортивных игр победили ставки. Юрийскую будет представлять Василий Ильин, Елена Семеновна, Светлана Алексеевич и Виктор Афоня. Желаем спортивной команде Юрийского клуба успехов в ногами. Так, перед центральной трибуной проводят лучшие спортсмены Руся и Юлия Сена. Воспитанники Юрийского филиала спортивно-профессионального клуба, которые... Кейде болатын болын көтет, силағаттан қарбанын тұрылық. Бұлырды қапсайты. Осы бізден яқынады. 3 минуты болдығы. Здравствуйте! Сегодня, в этот прекрасный субботний сентябрьский день, мы решили напомнить любителям спорта о главном событии спортивного года. Оно войдет в историю как игры 26-й Олимпиады, юбилейной Олимпиады, так как нынешний год проходит под знаком столетия современных Олимпийских игр. Именно в связи с этим Министерство по делам молодежи, туризма, физической культуры и спорта вместе с фирмой «Рейтинг Плюс», которая создана Федерацией шашек нашей республики, решили дать возможность большой группе якутян воочию увидеть этот грандиозный праздник. Вот это рейс Москва-Нью-Йорк. Правда, воочию увидеть, конечно, звучит в данном случае немножко двусмысленно, потому что уже покидая нашу столицу Якутск, мы знали, что каждый будет иметь по 8 посещений различных соревнований, в том числе и таких
скажем, не очень популярных, как хоккей на траве. Это, конечно, совсем немного по сравнению с тем, что увидели те, кто наблюдал за играми, сидя дома у экрана телевизоров. Но прочувствовать дух Олимпиады – это, несомненно, еще и гораздо важнее, наверное. Потому так радостно нетерпеливы эти люди, большинство из которых легко узнаваемо в мире спорта. Аркадий Алексеев, он не только популярный певец, самодеятельный композитор, но и много лет возглавлял общество «Урожай». И, кстати, по образованию спортсмен. Владимир Паскащин, вице-президент Федерации бокса. Вот Василий Жирков мелькнул на экране, который сейчас работает главой администрации села Барагонцы. Вот на дальнем плане Василий Егоров, один из тренеров сборной России по кикбоксингу. Журналист Иван Ушницкий уже познакомился с кем-то из своих коллег, которые летели вот в этом самолете Красноярской международной авиалинии. Целых 10 часов проходил полет над Атлантическим океаном. Конечно, было время завести новые знакомства. Николай Арзамахнин, заслуженный тренер республики по боксу, который создал в Нерюнгри очень такую деятельную школу бокса. Вот на заднем плане Юрий Андреев машет рукой, многократный чемпион республики по вольной борьбе, чемпион мира среди ветеранов. Вот Маргарита Куличкина, ветеран спорта из Вилюйского улуса, она уже почти 30 лет возглавляет спортивное движение там. Матвей Мучин, один из руководителей департамента руководства по образованию нашей республики. И вот уже мы в аэропорту Кеннеди и примеряем шапочки, бейсболки, которые подарили представители встречающей нас фирмы. Я уже говорил о том, что основную роль в организации взяла на себя фирма «Рейтинг Плюс». Вот Екатерина Никитина, она сейчас ученый, общественный деятель, а я помню, как она очень неплохо бегала за сборную команду Якутского университета. Валерий Ларин, представитель встречающей нас фирмы. Кстати, встречали нас в некотором роде наши земляки, тоже люди, которые активно участвовали в шашечном движении Советского Союза. Они, правда, жили в Киеве, а сейчас обосновались в Соединенных Штатах. И вот, войдя в контакт с фирмой «Рейтинг Плюс», приняли якутян в Нью-Йорке, а потом обеспечили наше пребывание в Америке в дни 26-х летних Олимпийских игр. Валерий Шадрин прошел, он там почти обосновался, как мы поняли, в Нью-Йорке, музыкальный менеджер, композитор, и организовывает выступления наших солистов, музыкантов, причем делает это весьма и весьма успешно. 156 человек. Состав нашей делегации, состав, естественно, пестрый, но в основном это ветераны спорта и те, кто помогает спортивному движению. Ну и, конечно, скажем так, сразу путевки были не дешевыми. Конечно, были, наверное, люди, которые имеют возможность, вот так сказать, купить эти путевки. Многим помогли свои организации. Вот так была сформирована наша группа. Гостиница Holiday Inn. Вот почти в любом городе Америки можно встретить гостиницу под таким названием. Это целая фирма, огромная, видимо, которая имеет свою разветвленную цепь гостиниц. И вот, переночевав в гостинице, мы с утра направляемся на прогулку в Нью-Йорк. Этот уникальный, совершенно уникальный подземный тоннель связывает два штата. Дело в том, что Нью-Йорк настолько огромен, что он сам проходит как штат, а вот гостиница, в которой мы переночевали, относится к штату Нью-Джерси. И вот, пересекая под Гудзоном, по туннелю, пересекая Гудзон по этому туннелю из штата Нью-Джорджия, мы попадаем в штат Нью-Йорк. Ну вот это такое грандиозное сооружение, которое впечатляет своим размахом, конечно. И это было первое впечатление об американских дорогах, об американских туннелях, о чем я вам скажу еще впереди, потому что это одно из тех потрясающих, так сказать, черт Соединенных Штатов, которые остаются в памяти у каждого, наверное, кто там побывает. Ну вот, наш режиссер и оператор Евгений Петров с утра, конечно, не жалеет пленки, потому что попасть в Америку и, ну, так увидеть все вблизи, вот этот
Манхэттен уже приблизился, деловой центр Нью-Йорка. Тут можно отметить, что нельзя считать американские города сплошными небоскребами. Как правило, это центр. Говорил Стручков, редактор газеты «Сахада», Афанасий Алексеев, ветеран спорта, радостно приветствуют друг друга на улицах Нью-Йорка, ехали в разных автобусах, в разных группах. Основной целью нашего туристского посещения Нью-Йорка в этот первый день было посещение острова, на котором стоит знаменитая статуя свободы. Вот этот остров и сама статуя пользуются у американцев и у гостей Нью-Йорка огромной популярностью. И всегда, оказывается, вот, чтобы попасть на паром, который переплывает Гудзонов залив к этому острову, всегда огромная очередь. Естественно, вот первые примерки для покупок сувениров. Очень много вот таких уличных музыкантов, причем вот этот уникальный инструмент сделан из обыкновенной бочки. Но какие чудеса делает этот музыкант? Послушайте, пожалуйста. Ну вот вы услышали очень узнаваемые мелодии в такой необычной и виртуозной трактовке, а это уличный гимнаст. Но мы приметили, что вот таким весьма скромным бизнесом занимаются в основном чернокожие американцы и представители стран Латинской Америки. Наверное, им сложно найти в Соединенных Штатах какую-нибудь истинную работу, сделать истинный бизнес. Поэтому вот таким образом они привлекают внимание публики и зарабатывают. Но зарабатывают, видимо, весьма скромно, потому что я не видел, чтобы очень много денег лежало вот в их шляпах, бейсболках, сумках, которые они располагают. Вот видите, как гимнаст протестовал против того, чтобы его снимали. Видимо, тоже хочет, чтобы за съемки платили. Но как за всеми уследишь? А мастерство, конечно, у человека просто уникальное. И вот, зная, что очередь на остров, где стоит статуя свободы, всегда велик, вот эти вот артисты приходят выступать именно туда, видимо. Самолет пролетел с рекламой. Вот мы увидели кучу частных самолетов, пока стояли в очереди. Очередь была очень-очень длинной. Долго мы простояли. И вот эти частные самолеты буквально ежеминутно мелькали над заливом. И это говорит о том, что частного воздушного движения в Соединенных Штатах очень-очень много. Настроение у всех прекрасное. Первый день в Соединенных Штатах. Ну, наверное, Роман Дмитриев и Александр Михайлов, которые по много раз бывали там, не испытывали такого волнения. Ну, а всем остальным, кто впервые ступил на землю Соединенных Штатов, конечно, было волнительно. Вот такие паромы. Они ходят довольно часто, но очередь, я говорю, настолько велика, что вот даже такие очень вместительные паромы с большим трудом справляются с этой очередью. Америка, конечно, это страна рекламы. Вот и самолет пронес плакат, и на дирижабле вы видели рекламу. Но дирижабль имеет и другую функцию. Он контролирует уличное движение, потому что это невероятное количество транспорта на дорогах столицы Нью-Йорка надо регулировать.
В каждой машине стоит рация, и вот дирижабли или вертолеты полицейские дают возможность, значит, справляться с этими пробками. Хотя, наверное, далеко не всегда. Вот щелкают камеры, звучат видео, панорама делового центра Нью-Йорка. Вот два огромных небоскреба, которых называют близнецами. Но там расположены, как нам объяснили, в этих офисах самые крупные банки страны. В общем-то, центр делового мира не только Америки, но, может быть, даже и большей части земного шара именно в Манхэттене, в сети этих огромных банков. Статуи свободы, которой американцы очень гордятся. Еще раз панорама делового центра. В общем-то, вот высотный Нью-Йорк, в принципе, на этом лично для меня, кажется, кончается. Потому что вот в центре именно сосредотачиваются самые красивые, самые внушительные здания. Остров, на котором стоит статуя свободы, это очень красивый, ухоженный парк. Ну, правда, когда мы выезжали в Америку, нас предупреждали, что там стоит изнурительная такая жара. Вот Гудзонов залив, один из мостов, очень похожий на Бруклинский, но это, кажется, только его собрат. И вот уже мы едем в Атланту. Часть поехала автобусами, часть самолетом. Вот на самолете мы прилетели в город Саванну, кстати, где проходила Олимпийская регата, и оттуда двинулись на автобусе в Атланту. И город Мейкон, это уже мы в штате Джорджия, столицей которого является Атланта. Есть там такое огромное сооружение, называемое Колизеум. Это, видимо, какой-то художественный, эстетический, культурный торговый центр. Вот выступает любительский церковный хор. Очень энергичные такие пожилые люди. И в этот день проходила выставка урожая местных фермеров, и там предлагали всяческие варенье, снадобья, образцы своего урожая показывали. Вот, глядя на этого мужчину, можно сказать, что он, в общем-то, представляет типичного американца. Жизнерадостные, раскованные, очень приветливые люди. И вот даже не зная языка, с ними можно свободно общаться, ну и выяснить все, что тебе нужно. Доброжелательность, стремление показать свою страну, присущи каждому американцу любого цвета кожи. Вот они очень гордятся своей страной, это чувствуется на каждом шагу. Очень любят свой государственный гимн, очень любят свой флаг. Везде, на каждом доме можно видеть американский флаг, на футболках, на бейсболках. Везде флаг своей родины, многонациональной, огромной, которая называется Соединенными Штатами. В Мейконе мы пообедали. Специально для нас тут были накрыты столы, шведский стол. А вот как раз я говорил о выставке, которая проходила там. Вот, те фермеры, которые предлагают образцы своей продукции. Вот там такое веселье шло. Тоже, видимо, праздник урожая, как я понял. Простите, так сказать, за качество вот этих кадров, которые сейчас последуют. Это мы уже прибыли в город Картерсвилл, это в 90 километрах от Атланты, место, где мы проживали в течение Олимпиады. И в вечер приезда водрузили флаг нашей республики. Тут же рядом стоит флагшток с флагом Соединенных Штатов. И вот в небо Атланты, в небо Америки взвился наш флаг. Олимпийцы и известные спортсмены подняли его, ну а потом вот под таким, в общем-то, глубокая ночь была, под темным небом Атланты прозвучал якутский асохай.
Haksız bollum diye ey tekniğe kamugar üyelerge kıllara asturuya kerdiha Вот прежде чем сказать о дорогах Америки, я должен сказать, что как раз в Мейконе, около Атланты, происходили события знаменитой книги «Унесенные ветром». Об этом мы тоже помнили всегда. Это южная часть Соединенных Штатов, очень красивая, зеленая. А дороги Америки – это нечто уникальное. Причем говорят о том, что американцы, прежде чем начать любую стройку, осваивать что-то, делают дорогу. Это, видимо, соответствует истине. Ну, дороги, как вы видите, 3, 4, 5, 6 рядов строго размечены. Причем вот эти линии фосфорицируют, то есть ночью тоже в них, как говорится, не запутаешься. И что удивительно, есть такие ограничительные знаки. Ну, там, что означено 60 миль, 70 миль. Это означает не ограничение скорости, а как раз то, что ты не должен снижать скорость ниже этой отметки, чтобы не задерживать вот это вот, ну, стремительное движение. Если 70 миль, то скорость на твоем спидометре должна быть никак не меньше 70 миль. И вот мы подъезжаем к Атланте, причем вы заметили, что какой-то рекламы об Олимпиаде и прочее на трассах не видно. Мне показалось, что американцы очень свято соблюдают это правило. На дорогах стоят только указательные знаки. Невозможно запутаться, невозможно ошибиться, невозможно, так сказать, ну, не знать, сколько километров, миль в час ты должен давать. А остальной рекламе и прочее на трассах Америки, как я заметил, места очень и очень мало. Вот вы заметили высотные дома, это также центр Атланты, деловой центр. Я еще раз повторяю о том, что в каждом городе, который мы посещали, есть вот такой вот центр, где стоят высотные офисы, их несколько штук, это, ну, сразу становится ясно, кто здесь располагается. А остальные, так сказать, дома не столь высокие, не столь респектабельные, но строительство и производственное, скажем так, и жилищное американское, конечно, впечатляет. Вот это здание суда промелькнуло перед вами, сделано, так сказать, ну, в таком старинном стиле. Смешение стилей вообще характерно для американских городов. Там нет чего-то преобладающего. Есть офисы, которые сверкают буквально сплошным зеркалом. А есть и такие дома, ну, так сказать, стиля барокко, готического стиля. В общем, там нет какого-то основополагающего стиля. Видимо, богатые могут выбирать себе, как и что строить. Поэтому приближаемся к Конгресс-центру. Это главное сооружение, в которых проходили соревнования 26-й Олимпиады по 6 и иногда даже 8 видам спорта. Вот из автобуса надо пройти, поэтому вот он стоит, Конгресс-центр. Внешне он не очень внушает, но внутри здания совершенно, конечно, колоссальное. Там огромное количество залов. Здравствуйте. Итак, сегодня 30 июля съемочная группа Национальной вещательной корпорации «Саха» в составе Вячеслава Степанова и Евгения Петрова начинает снимать репортажи на 26-х летних Олимпийских играх. Ну, надо сказать о том, что мы целых 3 дня добирались сюда группой 156 человек, добирались разными путями, кто самолетом, кто автобусом, совершили очень длинный путь и по России, и по Америке. Ну, впервые в программе Олимпийских игр, огромной программе, посещение 156 туристов из нашего северного края. Но это, конечно, прежде всего заслуга Министерства по делам молодежи, туризма, физической культуры и спорта и фирмы «Рейтинг Плюс», которые организовали эту поездку. Буквально через считанные минуты здесь, в Конгресс-центре, начнется олимпийский турнир по вольной борьбе.
Якутяне знают, что в них принимали участие двое наших спортсменов. Это Артур Федоров и Владимир Торговкин. К сожалению, не получил права по непонятным причинам на участие в олимпийском турнире борцов вольного стиля Василий Гоголев. Итак, через несколько минут мы с вами пройдем конгресс-центр, в зал, где проходят соревнования по вольной борьбе. Вот такие огромные экраны, расположенные вокруг конгресс-центра, рассказывали о героях Олимпийских игр, конечно, в основном об американцах. Это служба Олимпиады. Таких служб было очень и очень много. И вот я говорю, или запутаться, или, так сказать, чего-то не понять было невозможно. Эти люди всегда могли показать, объяснить, что, где и как происходит. Вот еще веселая группа ребят из обслуги Олимпиады. Причем очень много было волонтеров, так называемых, добровольцев, которые бесплатно работали на Олимпиадах. Вот эти стоят волонтеры тоже, рекламируют продукцию какой-то фирмы, показывают, как пройти. Очень запросто можно было запутаться в конгресс-центре. Флаги 197 стран, участвующих в 26-х летних Олимпийских играх. Это рекорд по количеству стран-участниц. Великое разнообразие флагов. Кстати, в тот день, когда мы были в Нью-Йорке, в Олимпийском парке прогремел взрыв. И мы боялись, что, так сказать, очень будет усилена охрана. Нас предупреждали наши гиды, что наверняка не разрешат проносить фотоаппараты, тем более видеоаппаратуру. И вот Евгений Петров совершенно приуныл, но захватил с собой камеру. Страхи оказались напрасными. Конечно, проверка была очень такой серьезной. Иногда даже проверяли кассету, заглядывали в аппарат, заглядывали в видеокамеру. Но все это можно было пронести всеми видами аппаратуры. Можно было работать, сидя на олимпийских объектах. Первый визит, так сказать, на Олимпийскую арену. В том же конгресс-центре мы смотрим баскетбол. Матч женских команд Украины и Австралии. Вот посмотрите, насколько огромное это спортивное сооружение. А оно же ведь находится в конгресс-центре, где еще проходят соревнования еще по 5 видам спорта. Сидишь так, как будто находишься где-то на вершине на вершине огромного вулкана, кратера вулкана. Махонькие фигурки спортсменов там бегают внизу. Посмотрите сами. Но есть, правда, телеэкраны, которые дают возможность посмотреть поближе. В конгресс-центре города Атланты сегодня, 30 июля, стартовали соревнования по вольной борьбе. Вот мы только-только зашли в зал, и на самом дальнем от нас ковре выступает наш земляк Артур Федоров за сборную команду Казахстана. Он борется с представителем Молдовы. Конечно, мы все страшно переживаем за Артура. Он летел с нами из Якутска, из Москвы, прибыл в Атланту буквально накануне соревнований по вольной борьбе. И мы совершенно не знаем об его спортивной форме, потому что проникнуть в олимпийскую деревню к ним, это совершенно не представляется возможным. Честно говоря, я никогда не думал, что вольная борьба столь популярна в Америке. Сегодня, я сказал, идут предварительные соревнования, первый день, только, как говорится, разведка. Тем не менее, болельщиков очень много в зале. Трибуны практически заполнены. Вот в этом огромном конгресс-центре проходят основные соревнования 26-х летних Олимпийских игр по многим видам спорта. В частности, здесь идут соревнования по баскетболу, идут соревнования по гимнастике, идут соревнования
по тяжелой атлетике. И вот в одном из уголков этого громадного... Собираясь в Конгресс-центр, мы намеревались сесть вместе, скандировать что-то нашему Артуру. Но оказалось, что американцы настолько любят борьбу, что в 9:00, когда с автобусом мы прибежали только в Конгресс-центр, 18-тысячный зал для вольной борьбы был заполнен. И вот это показывает еще раз, насколько американцы любят спорт. Это же предварительные соревнования. Я не помню, чтобы у нас в России на предварительные соревнования спортивное сооружение было переполнено. Но если сказать об Артуре Федорове, он действительно чуть было не опоздал к старту Олимпийских игр. Дело в том, что казахское руководство, в общем-то, повело себя не очень честно по отношению к нему. Во время последних сборов Артуру отказали в праве выступать на Олимпийских играх. И уже в Якутске он получил телеграмму из Атланты, что ему надо вылетать туда. Представляете себе состояние спортсмена, который летел вместе с нами. Из Нью-Йорка хотел вылететь тут же в Атланту, не оказалось билетов, он задержался еще на один день. И все это, конечно, несомненно сказалось на этой его борьбе. Он начал блестяще, выиграл 8:0, был близок, чтобы одержать чистую техническую победу. И вот, наверное, вот эта вот усталость, эта неопределенность стали непосильным грузом для спортсмена. Тут же он отдает 8 баллов и требуется дополнительное время, чтобы выяснить победителя. Время прошло далеко за 5 минут, они никак не могли выяснить. Артур, и вот представитель Молдовы, кстати, он сам кавказец. Я вообще понял, что почти половина участников борцовского турнира это были представители кавказских республик, выступающие за те или иные страны. И вот Артур уже отдал инициативу, но положение становится все сложнее. 262 килограмма, 82 килограмма выиграл представитель Соединенных Штатов по баллам. И вот столько радости у болельщиков Соединенных Штатов Америки. А на дальнем ковре, вот где борется Артур Федоров, представитель Молдовы, находится сверху. К сожалению, я не вижу соотношения баллов, но, по-моему, там пока в пользу Артура Федорова был счет, но его перевели в партер. На 3 коврах начали свой богатырский спор борцы-вольники. Эти соревнования, конечно, вызывают особый интерес у 156 любителей спорта, которые попали в состав делегации республики. Впервые столь внушительный состав на Олимпийских играх от республики Саха. А на второй ковер весовая категория 82 килограмма от Казахстана выходит Эльмади Жабраилов, тоже известнейший спортсмен. Он еще выступал за сборную Советского Союза. Его соперником будет представитель Азербайджана Мамедов. Магомед Ибрагимов из Азербайджана борется с Эльмади Жабраиловым. Но, естественно, наше внимание полностью отведено дальнему от нас ковру, где первый свой олимпийский поединок в своей спортивной биографии ведет Артур Федоров. Капияк категории 48 кило en rouge de la Moldavie, Vitaly Raylen, et son opposant en bleu de la République yougoslave de Macédoine, Vlado Sokolov. Сейчас на данном ковре соотношение баллов 8-8. Вот такая тягучая, очень долгая борьба. Но, например, мы хотим, чтобы любители спорта воочию и в полном объеме увидели, как наши ребята отборолись на Олимпийских играх. Ведь информация, в общем-то, из газет идет довольно скудная и разная. А вот, как говорится, объектив показывает то, что было
на самом деле, ну, как говорится, на 100% правдиво. И посмотрите, пожалуйста, как тяжело дается победа на олимпийском ковре. Насколько там все прекрасно подготовлены. Далеко завершилось основное время. А Артур Федоров, его вот первый соперник, продолжает выяснять отношения. Причем Артур, я говорю, схватка была такая, ну, совершенно необычная. 8 баллов набрал, 8 баллов отдал. И вот сейчас дело идет за последний балл. Настолько сложное положение, что, ну, не у всякого, конечно, выдержат нервы в этой ситуации. Пошла уже 8-я минута. Ну, ребята попались примерно равные по силам, я бы сказал. Вот, наконец-то наши земляки мобилизовались и пытаются поддержать голосами Артура Федорова. Спортсмена Молдовы называли, по-моему, Алиханову. Артур пытается провести накат. Верхнее положение работает. Мне показалось, что был балл, но вот арбитр показывает, что ничего не было. Уже 8 минут почти истекли, 7 минут 50 секунд. Но Артур Федоров вырывает 2 балла, все-таки дали им 2 балла и записывает свой актив, свою первую олимпийскую победу. На олимпийский ковер выходит Владимир Тарковкин, сильнейший борец нашей республики, который на этой спортивной арене выступает за сборную команду Кыргызстана. Опытнейший мастер ковра, 4-кратный призер чемпионатов Российской Федерации, успешными выступлениями на международных турнирах сумел себе завоевать путевку в Олимпийскую Атланту. Чон Сон Мон, представитель Северной Кореи, будет бороться с Тарковкиным. Корейские спортсмены считаются очень сильными в легких весовых категориях, так что и Тарковкину предстоит, конечно, очень сложный поединок. Ну и надо сказать, что Тарковкин с большим трудом, в общем-то, сгоняет вес до 48 килограммов. Делает это 1-2 раза в году, потому что сгонка веса дается ему нелегко. Но это очень ответственный, я бы сказал, спортсмен. Трудно найти кого-то другого, который бы столь серьезно относился к своим занятиям спортом, как Владимир Тарковкин. Очень рассудительный. Но сейчас, вы видите, он проиграл балл своему сопернику. 3 балла за минуту 15 секунд набрал корейский спортсмен. Это очень серьезный разрыв. Очень быстрый и резок корейский спортсмен. Он опять сбил нашего земляка Портер и еще 3 балла
на его счету 6-0 к концу второй минуты. Конечно, выправить такое положение будет ему очень и очень сложно. Очень уверенно проводит накат корейский спортсмен. Еще 2 балла ему дают арбитры. И хотя следующую его попытку провести накат не засчитали, на табло 8-0 в пользу корейца. К сожалению, Владимир Торговкин еще не сумел открыть счет баллом. Уже прошла половина схватки, 2 минуты 25 секунд. Как вы слышите, объявления в зале идут на 2 языках: английском, но это, как говорится, язык Соединенных Штатов, и французском. Это официальный язык Международного олимпийского комитета. И тут надо напомнить о том, что инициатором проведения современных Олимпийских игр был французский барон Пьер де Кубертен. Вот 26-я Олимпиада, которая посвящается столетию современных Олимпийских игр. 3 минуты 20 секунд отборолись борцы на ковре. 8-0 в пользу корейского спортсмена. К сожалению, Владимир Торговкин ничего не может сделать против атак соперника. Еще балл. Еще балл на счету корейского борца. Еще раз он переворачивает Торговкина. 11-0. Чистую техническую победу одерживает корейский спортсмен, а Владимир Торговкин очень усугубляет свое турнирное положение. Так, сейчас критическое положение, так, хорошо. Артур развернулся. Надо взять балл. The acting Baldwin brothers, Nobel Peace Prize winner Norman Borlaug, actor Kirk Douglas, and the present Commandant of the United States Marine Corps, General Charles Kulak. And as they say, that's just to name a few. All right, here on mat A, we are looking at Uzbekistan in red and Kazakhstan in the blue. On mat B, we're looking at the Ukraine leading at 2-0 against South Brazil. Over the score. Over on mat C, nothing very quickly. Korea, young hole. This is the quarter-final match. The winner on mat C will go to the semifinals. Дамир Захардинов — это очень молодой борец, но он в этом году имеет ряд серьезных побед. Поэтому я думаю, что борьба будет очень острая. Мы сидим с представителями Казахстана. И также наши земляки, которые присутствуют на Олимпийских играх, болеют за своего борца. К сожалению, в первом круге Владимир Торговкин
проиграл борцу из Южной Кореи Юн Сунг Вот, призеру чемпионата мира. Но надо сказать, что Володя боролся после травмы, которую он получил накануне Олимпийских игр. За 3 дня до начала Олимпийских игр он травмировал ребро и, к сожалению, не смог достойно бороться на этом ковре, и после первого круга он снялся с соревнований. Поэтому сейчас остался только один Артур. Сейчас у них идет второй круг. В третьем круге Артур должен встретиться с очень сильным борцом из Канады. Очень опасное положение. Важно не отдать балл, потому что время до конца схватки приближается. Overtime match still 1-0 Korea on mat C. 57 kilo on mat A, 68 on mat B, 82 on mat C. Захардинов зарабатывает третий балл. Соотношение становится 3-1. Это очень опасно, потому что до конца схватки остается 30 секунд. Артуру надо работать. In that famous classic, the Iliad, Homer recounts a famous wrestling match between Ajax and Ulysses. With 30 seconds left to go down here on mat A, it's 3-1 here. Uzbekistan. Now the injury timeout on mat B goes to Azerbaijan. Less than a minute left in overtime. Korea has 2 points up on the board. Елки-мотал. Соотношение баллов 4-1, и победу в этой схватке одержал Шамир Захардинов из Узбекистана. На ковре В встречается в красном трико Артур Федоров, в синем трико Багауддин Умаханов, Российская Федерация. Those are the final ones that you'll find on mat C. We do have 2 quarterfinal matches at 57 kilos coming up on mat B. Борцы оба борются во второй группе, в группе борцов, которые проиграли в первом или во втором круге. Багауддин Умаханов проиграл Сисаури, борцу из Канады. И сейчас проигравший в этой схватке выбывает из Олимпийских игр. Поэтому я думаю, здесь нужно выкладываться, работать Артуру. Starting to heat up just a little bit down here on mat C between Mongolia and Georgia. 2-0 Mongolia. Артуру Федорову объявляет предупреждение.
надо стоять. This is Georgia turning him over. And Nancy finds itself with a 2-2 score. All that between Mongolia and Georgia. Sumiyama-Sawa and Tekashawashvili. Предупреждение получает Умаханов. With 33 seconds left to go over here, Russia still out in front, 2-0. Остается 30 секунд. Надо сделать, Артур. Молодцы. Отдает на захват. Судьи дают баллы Сисаури, Умаханову. Показывает 2 балла Федорову. Очень путанная ситуация. Сейчас посмотрим, что определят судьи. Пока никому балла не показывают. А время схватки уже истекло. Все зависит от того, что определят судьи. Объявили победу Багауддину Маханову. В одном из залов Конгресс-центра продолжаются соревнования по вольной борьбе. Но, конечно, можно только огорчаться, что вот наши двое ребят, на которых мы так надеялись, от которых, ждали, может быть, и продолжение их борьбы, сегодня уже присутствуют в качестве зрителей. Я думаю, что для Владимира Торговкина и Артура Федорова это будет очень трудное интервью, потому что для спортсмена участие в Олимпийских играх это может быть даже главной целью его спортивной жизни. Но ребята участвовали, но участвуют люди обычно для того, чтобы выиграть. Это у ребят не получилось, не совсем получилось. И вот как они оценивают, честно и объективно то, что произошло с ними на ковре Атланты. Владимир Торговкин. Я хочу от имени себя и от имени своих друзей поздравить всех телезрителей, которые смотрят нашу передачу и болеют за меня, и будут болеть за меня. Я их поздравляю и от себя лично приношу большие, искренние такие ответ, что практически это была фортуна, что и двое суток до соревнований я получил достаточно такую серьезную травму, перелом подвижного ребра и разрыв связок. И поэтому получилось, что делегация Кыргызстана, она, чтобы хотя бы заключить вот это участие, я вынужден был все это пройти. А они могли до соревнований снять, вообще не подпустить соревнованиям. И с этой травмой мы как-то вот прошли вот все медконтроль. И практически пришлось скрывать вот свою травму, да? Пришлось скрывать и выйти на ковер хотя бы на один. А по жребию, я сказал бы, по жребию все-таки у меня хороший был жребий. Я попался тому корейцу, которого я выигрывал и мог выиграть. Но потом, даже если я проиграл, я вот выходил более таким слабым ребятам, 2 круга. И в любом случае шестерку я мог попасть. Но я рассчитывал, мы все рассчитывали на медаль. Я рассчитывал сам, настраивался на медаль практически. И получилось, что
с одним поражением я и с этой травмой я никак не мог продолжать. Но я думаю, в будущем, будущие Олимпийские игры 21 века, которые будут в Сиднее, я рассчитываю, что вот мои болельщики будут все равно болеть за меня, и мы будем работать. Это Бог сам так распорядился, что надо работать нам. И у нас есть очень, ребята есть, я думаю, все вот, я рад за то, что вот сколько, более 100 человек, которые у нас болеют от нашей родины. 156 человек, и это очень радует и вселяет нам надежду работать в будущее. Спасибо большое. Нет, пока еще не спасибо. Тут вся ситуация в том, что ощутил ли ты, Владимир, вот отличие величины Олимпийских игр от всех других соревнований? У тебя в активе международные соревнования самого разного ранга, а все-таки Олимпиада, чем она, кажется, отличается, на твой взгляд, от всего того, что было с тобой до сих пор? Да, Олимпийские игры, в моем чувстве это вложили они такое чувство, что это, ну, это первенство избранных. Но все мы понимали, но это я уже своим чувством, чисто человеческим участием чувствую. И как передать это я пока еще не собрался это словами. Меня поймут те наши олимпийцы, и все, которые воспитали, тренера воспитали, которые олимпийцев, они поймут. И вот они, вот специалисты более критически подходят, они чувствуют это. И есть надежда, что у нас есть Республика ратная школа, у нас есть олимпийские чемпионы, значит, у нас будут чемпионы, у нас все равно будет, я думаю, это. И надеемся, что и будем работать. Все ясно. Вот теперь спасибо. Артур Федоров. Артур, знаешь, ну, вот, например, нас, болельщиков, насторожило то, что ты летел в Атланту, вернее, в Америку с нами одним самолетом. Буквально совсем немного времени оставалось. Вот с чем это было связано? Это что, тактический расчет или что-то все-таки было неясно до конца, что ты выйдешь на ковер Олимпиады? Ну, это было в последний момент решали, потому что я в Азию не боролся, опоздали, как вернее. Поэтому Национальный олимпийский комитет меня на место, одно место выбрал, не взяли, короче. И после этого, ну, я готовился как-то несерьезно. И акклиматизация не прошел нормально, не прошел, вернее. Ну, как еще сказать? Я думаю, не восстановился во время схваток, между схватками. Артур, ты трижды выходил на олимпийский ковер впервые в жизни. Конечно, волнение, все это сказывалось. Первая встреча была очень напряженная. 7 минут 50 секунд понадобилось, чтобы ты выиграл. Потом еще очень серьезные вот поединки. Можешь ли ты сказать об одном из поединков, что можно было какую-то ситуацию в этой схватке изменить? Так, первая схватка мне очень была трудная, конечно. Ну, там я все вложил, все свои силы. Ну, там недоработок тоже есть. Как в первых минутах 8-0 сделал, а потом отдал 8 баллов. Это очень в таком ковре такое недопустимо. Я думаю, так. А во втором я, ну, чисто, как сказать, чисто себя не вложил, ну, там сил не было, не выложился, во-первых, и во-вторых, что-то уверен был в себе, ну, как выиграю, там, с молодым пацаном, а потом, как на ковер вышел, и, ну, как уставал, короче, сильно уставал, а на третий круг, ну, чисто тактическая борьба была, там, ну, не смог просто, и как-то не додумался, хотел удержание сделать, ну, там получилось, что неправильно, судили, что ли. Как бы то ни было, ты, конечно, все олимпийские схватки будешь помнить всю оставшуюся жизнь, наверное, да? Было ли такое ощущение, что вы, если бы был рядом родной свой тренер из Республики Саха, все-таки немножко было бы, ну, там, по-другому можно было дело поставить? Ну, я не знаю, как Ну,
Говорят, человек, который пережил Олимпиаду, очень долго, так сказать, не может забыть этого, переключиться, так сказать, на обычные соревнования. Вот твоя спортивная карьера, Артур. Надеюсь, на этом не закончится. Мы еще увидим тебя на ковре. Я настроен до Сиднея еще. Я буду еще бороться. Как я себе настроен уже 4 года уже выложить себя на ковре. Ну, будем надеяться, что с Сиднея будет более веселый репортаж. Ну, что делать, такова спортивная жизнь. Артур, ну, тебе всего самого доброго, и Володе тоже. Что делать, я говорю, Олимпиада. Олимпиаду не все выигрывают. В ней должны быть и проигравшие. Сегодня это оказались вы. На сегодня все. А заключительный материал о пребывании юхтян на 26-х летних Олимпийских играх вы увидите через 2 недели в субботу, 21 сентября. И Владимир Артемьев. Впервые в программу спортивных игр победили ставки. Юрийскую будет представлять Василий Ильич, Елена Семеновна, Степан Алексеевич и Виктор Афоня. Желаем спортивной команде Юрийского клуба успехов в Нагайе. Так, перед центральной трибуной проводят лучшие спортсмены Руся и Юлия Сена. Воспитанники Юрийского филиала спортивно-профессионального клуба, которые... Кейде болатын болын көтет, силағаттан қарбандырылық. Бұлырды қапсайты. Осы бізден яқынады. 3 минуты болдығы.
Здравствуйте! Сегодня, в этот прекрасный субботний сентябрьский день, мы решили напомнить любителям спорта о главном событии спортивного года. Оно войдет в историю как игры 26-й Олимпиады, юбилейной Олимпиады, так как нынешний год проходит под знаком столетия современных Олимпийских игр. Именно в связи с этим Министерство по делам молодежи, туризма, физической культуры и спорта вместе с фирмой «Рейтинг Плюс», которая создана Федерацией шашек нашей республики, решили дать возможность большой группе якутян воочию увидеть этот грандиозный праздник. Вот это рейс Москва-Нью-Йорк. Правда, воочию увидеть, конечно, звучит в данном случае немножко двусмысленно, потому что уже покидая нашу столицу Якутск, мы знали, что каждый будет иметь по 8 посещений различных соревнований, в том числе и таких, скажем, не очень популярных, как хоккей на траве. Это, конечно, совсем немного по сравнению с тем, что увидели те, кто наблюдал за играми, сидя дома у экрана телевизоров. Но прочувствовать дух Олимпиады – это, несомненно, еще и гораздо важнее, наверное. Потому так радостно нетерпеливы эти люди, большинство из которых легко узнаваемо в мире спорта. Аркадий Алексеев, он не только популярный певец, самодеятельный композитор, но и много лет возглавлял общество «Урожай». И, кстати, по образованию спортсмен. Владимир Паскащин, вице-президент Федерации бокса. Вот Василий Жирков мелькнул на экране, который сейчас работает главой администрации села Барагонцы. Вот на дальнем плане Василий Егоров, один из тренеров сборной России по кикбоксингу. Журналист Иван Ушницкий уже познакомился с кем-то из своих коллег, которые летели вот в этом самолете Красноярской международной авиалинии. Целых 10 часов проходил полет над Атлантическим океаном. Конечно, было время завести новые знакомства. Николай Арзамахнин, заслуженный тренер республики по боксу, который создал в Нерюнгри очень такую деятельную школу бокса. Вот на заднем плане Юрий Андреев машет рукой, многократный чемпион республики по вольной борьбе, чемпион мира среди ветеранов. Вот Маргарита Куличкина, ветеран спорта из Вилюйского улуса, она уже почти 30 лет возглавляет спортивное движение там. Матвей Мучин, один из руководителей департамента руководства по образованию нашей республики. И вот уже мы в аэропорту Кеннеди и примеряем шапочки, бейсболки, которые подарили представители встречающей нас фирмы. Я уже говорил о том, что основную роль в организации взяла на себя фирма «Рейтинг Плюс». Вот Екатерина Никитина, она сейчас ученый, общественный деятель, а я помню, как она очень неплохо бегала за сборную команду Якутского университета. Валерий Ларин, представитель встречающей нас фирмы. Кстати, встречали нас в некотором роде наши земляки, тоже люди, которые активно участвовали в шашечном движении Советского Союза. Они, правда, жили в Киеве, а сейчас обосновались в Соединенных Штатах. И вот, войдя в контакт с фирмой «Рейтинг Плюс», приняли якутян в Нью-Йорке, а потом обеспечили наше пребывание в Америке в дни 26-х летних Олимпийских игр. Валерий Шадрин прошел, он там почти обосновался, как мы поняли, в Нью-Йорке, музыкальный менеджер, композитор, и организовывает выступления наших солистов, музыкантов, причем делает это весьма и весьма успешно. 156 человек. Состав нашей делегации, состав, естественно, пестрый, но в основном это ветераны спорта и те, кто помогает спортивному движению. Ну и, конечно, скажем так, сразу путевки были не дешевыми. Конечно, были, наверное, люди, которые имеют возможность, вот так сказать, купить эти путевки. Многим помогли свои организации. Вот так была сформирована наша группа. Гостиница Holiday Inn. Вот почти в любом городе Америки можно встретить гостиницу под таким названием. Это целая фирма, огромная, видимо, которая имеет свою разветвленную цепь гостиниц. И вот, переночевав в гостинице, мы с утра направляемся на прогулку в Нью-Йорк. Этот уникальный, совершенно уникальный подземный тоннель связывает два штата. Дело в том, что Нью-Йорк настолько огромен, что он сам проходит как штат,
А вот гостиница, в которой мы переночевали, относится к штату Нью-Джерси. И вот, пересекая под Гудзоном, по туннелю, пересекая Гудзон по этому туннелю, из штата Нью-Джорджия мы попадаем в штат Нью-Йорк. Ну вот это такое грандиозное сооружение, которое впечатляет своим размахом, конечно. И это было первое впечатление об американских дорогах, об американских туннелях, о чем я вам скажу еще впереди, потому что это одно из тех потрясающих, так сказать, черт Соединенных Штатов, которые остаются в памяти у каждого, наверное, кто там побывает. Ну вот, наш режиссер и оператор Евгений Петров с утра, конечно, не жалеет пленки, потому что попасть в Америку и, ну, так увидеть все вблизи, вот этот Манхэттен уже приблизился, деловой центр Нью-Йорка. Тут можно отметить, что нельзя считать американские города сплошными небоскребами. Как правило, это центр. Говорил Стручков, редактор газеты «Сахада», Афанасий Алексеев, ветеран спорта, радостно приветствуют друг друга на улицах Нью-Йорка, ехали в разных автобусах, в разных группах. Основной целью нашего туристского посещения Нью-Йорка в этот первый день было посещение острова, на котором стоит знаменитая статуя свободы. Вот этот остров и сама статуя пользуются у американцев и у гостей Нью-Йорка огромной популярностью. И всегда, оказывается, вот, чтобы попасть на паром, который переплывает Гудзонов залив к этому острову, всегда огромная очередь. Естественно, вот первые примерки для покупок сувениров. Очень много вот таких уличных музыкантов, причем вот этот уникальный инструмент сделан из обыкновенной бочки. Но какие чудеса делает этот музыкант? Послушайте, пожалуйста. Ну вот вы услышали очень узнаваемые мелодии в такой необычной и виртуозной трактовке, а это уличный гимнаст. Но мы приметили, что вот таким весьма скромным бизнесом занимаются в основном чернокожие американцы и представители стран Латинской Америки. Наверное, им сложно найти в Соединенных Штатах какую-нибудь истинную работу, сделать истинный бизнес. Поэтому вот таким образом они привлекают внимание публики и зарабатывают. Но зарабатывают, видимо, весьма скромно, потому что я не видел, чтобы очень много денег лежало вот в их шляпах, бейсболках, сумках, которые они располагают. Вот видите, как гимнаст протестовал против того, чтобы его снимали. Видимо, тоже хочет, чтобы за съемки платили. Но как за всеми уследишь. А мастерство, конечно, у человека просто уникальное. И вот, зная, что очередь на остров, где стоит статуя свободы, всегда велик, вот эти вот артисты приходят выступать именно туда, видимо. Самолет пролетел с рекламой. Вот мы увидели кучу частных самолетов, пока стояли в очереди. Очередь была очень-очень длинной. Долго мы простояли. И вот эти частные самолеты буквально ежеминутно мелькали над заливом. И это говорит о том, что частного воздушного движения в Соединенных Штатах очень-очень много. Настроение у всех прекрасное. Первый день
в Соединенных Штатах. Ну, наверное, Роман Дмитриев и Александр Михайлов, которые по много раз бывали там, не испытывали такого волнения. Ну, а всем остальным, кто впервые ступил на землю Соединенных Штатов, конечно, было волнительно. Вот такие паромы. Они ходят довольно часто, но очередь, я говорю, настолько велика, что вот даже такие очень вместительные паромы с большим трудом справляются с этой очередью. Америка, конечно, это страна рекламы. Вот и самолет пронес плакат, и на дирижабле вы видели рекламу. Но дирижабль имеет и другую функцию. Он контролирует уличное движение, потому что это невероятное количество транспорта на дорогах столицы Нью-Йорка надо регулировать. В каждой машине стоит рация, и вот дирижабли или вертолеты полицейские дают возможность, значит, справляться с этими пробками. Хотя, наверное, далеко не всегда. Вот щелкают камеры, звучат видео, панорама делового центра Нью-Йорка. Вот два огромных небоскреба, которых называют близнецами. Но там расположены, как нам объяснили, в этих офисах самые крупные банки страны. В общем-то, центр делового мира не только Америки, но, может быть, даже и большей части земного шара именно в Манхэттене, в сети этих огромных банков. Статуи свободы, которой американцы очень гордятся. Еще раз панорама делового центра. В общем-то, вот высотный Нью-Йорк, в принципе, на этом лично для меня, кажется, кончается. Потому что вот в центре именно сосредотачиваются самые красивые, самые внушительные здания. Остров, на котором стоит статуя свободы, это очень красивый, ухоженный парк. Ну, правда, когда мы выезжали в Америку, нас предупреждали, что там стоит изнурительная такая жара. Вот Гудзонов залив, один из мостов, очень похожий на Бруклинский, но это, оказывается, только его собрат. И вот уже мы едем в Атланту. Часть поехала автобусами, часть самолетом. Вот на самолете мы прилетели в город Саванну, кстати, где проходила Олимпийская регата, и оттуда двинулись на автобусе в Атланту. И город Мейкон, это уже мы в штате Джорджия, столицей которого является Атланта. Есть там такое огромное сооружение, называемое Колизеум. Это, видимо, какой-то художественный, эстетический, культурный торговый центр. Вот выступает любительский церковный хор. Очень энергичные такие пожилые люди. И в этот день проходила выставка урожая местных фермеров, и там предлагали всяческие варенье, снадобья, образцы своего урожая показывали. Вот, глядя на этого мужчину, можно сказать, что он, в общем-то, представляет типичного американца. Жизнерадостные, раскованные, очень приветливые люди. И вот даже не зная языка, с ними можно свободно общаться, ну и выяснить все, что тебе нужно. Доброжелательность, стремление показать свою страну присущи каждому американцу любого цвета кожи. Вот они очень гордятся своей страной. Это чувствуется на каждом шагу. Очень любят свой государственный гимн, очень любят свой флаг. Везде, на каждом доме можно видеть американский флаг, на футболках, на бейсболках. Везде флаг своей родины, многонациональной, огромной, которая называется Соединенными Штатами. В Мейконе мы пообедали. Специально для нас тут были накрыты столы, шведский стол. А вот как раз я говорил о выставке, которая проходила там. Вот, те фермеры, которые предлагают образцы своей продукции. Вот там такое веселье шло. Тоже, видимо, праздник урожая, как я понял. Простите, так сказать, за качество вот этих кадров, которые сейчас последуют. Это мы уже прибыли в город Картерсвилл, это в 90 километрах от Атланты, место, где мы
проживали в течение Олимпиады, и в вечер приезда водрузили флаг нашей республики. Тут же рядом стоит флагшток с флагом Соединенных Штатов, и вот в небо Атланты, в небо Америки взвился наш флаг. Олимпийцы и известные спортсмены подняли его, ну а потом вот под таким, в общем-то, глубокая ночь была, под темным небом Атланты прозвучал якутский Асохай. Вот прежде чем сказать о дорогах Америки, я должен сказать, что как раз в Мейконе, около Атланты, происходили события знаменитой книги «Унесенные ветром». Об этом мы тоже помнили всегда. Это южная часть Соединенных Штатов, очень красивая, зеленая. А дороги Америки – это нечто уникальное. Причем говорят о том, что американцы, прежде чем начать любую стройку, осваивать что-то, делают дорогу. Это, видимо, соответствует истине. Ну, дороги, как вы видите, 3, 4, 5, 6 рядов строго размечены. Причем вот эти линии фосфорицируют, то есть ночью тоже в них, как говорится, не запутаешься. И что удивительно, есть такие ограничительные знаки. Ну, там, что означено 60 миль, 70 миль. Это означает не ограничение скорости, а как раз то, что ты не должен снижать скорость ниже этой отметки, чтобы не задерживать вот это вот, стремительное движение. Если 70 миль, то скорость на твоем спидометре должна быть никак не меньше 70 миль. И вот мы подъезжаем к Атланте, причем вы заметили, что какой-то рекламы об Олимпиаде и прочее на трассах не видно. Мне показалось, что американцы очень свято соблюдают это правило. На дорогах стоят только указательные знаки. Невозможно запутаться, невозможно ошибиться, невозможно, так сказать, не знать, сколько километров миль в час ты должен давать. А остальной рекламе и прочее на трассах Америки, как я заметил, места очень и очень мало. Вот вы заметили высотные дома, это также центр Атланты, деловой центр. Я еще раз повторяю о том, что в каждом городе, который мы посещали, есть вот такой вот центр, где стоят высотные офисы, их несколько штук, это сразу становится ясно, кто здесь располагается. А остальные, так сказать, дома не столь высокие, не столь респектабельные, но строительство и производственное, скажем так, и жилищное американское, конечно, впечатляет. Вот это здание суда промелькнуло перед вами, сделано, так сказать, в таком старинном стиле. Смешение стилей вообще характерно для американских городов. Там нет чего-то преобладающего. Есть офисы, которые сверкают буквально сплошным зеркалом.
А есть и такие дома, ну, так сказать, стиля барокко, готического стиля. В общем, там нет какого-то основополагающего стиля. Видимо, богатые могут выбирать себе, как и что строить. Поэтому приближаемся к Конгресс-центру. Это главное сооружение, в которых проходили соревнования 26-й Олимпиады по 6 и иногда даже 8 видам спорта. Вот из автобуса надо пройти, поэтому вот он стоит, Конгресс-центр. Внешне он не очень внушает, но внутри здания совершенно, конечно, колоссальное. Там огромное количество залов. Здравствуйте. Итак, сегодня 30 июля съемочная группа Национальной вещательной корпорации «Сахав» в составе Вячеслава Степанова и Евгения Петрова начинает снимать репортажи на 26-х летних Олимпийских играх. Ну, надо сказать о том, что мы целых 3 дня добирались сюда группой 156 человек, добирались разными путями, кто самолетом, кто автобусом, совершили очень длинный путь и по России, и по Америке. Но впервые в программе Олимпийских игр, огромной программе, посещение 156 туристов из нашего северного края. Но это, конечно, прежде всего заслуга Министерства по делам молодежи, туризма, физической культуры и спорта и фирмы «Рейтинг Плюс», которые организовали эту поездку. Буквально через считанные минуты здесь, в Конгресс-центре, начнется олимпийский турнир по вольной борьбе. Якутяне знают, что в них принимали участие 2 наших спортсменов. Это Артур Федоров и Владимир Торговкин. К сожалению, не получил права по непонятным причинам на участие в олимпийском турнире борцов вольного стиля Василий Гоголев. Итак, через несколько минут мы с вами пройдем Конгресс-центр, в зал, где проходят соревнования по вольной борьбе. Вот такие огромные экраны, расположенные вокруг Конгресс-центра, рассказывали о героях Олимпийских игр, конечно, в основном об американцах. Это служба Олимпиады. Таких служб было очень и очень много. И вот я говорю, или запутаться, или, так сказать, ну, чего-то не понять было невозможно. Эти люди всегда могли показать, объяснить, что, где и как происходит. Вот еще веселая группа ребят из обслуги Олимпиады. Причем очень много было волонтеров, так называемых, добровольцев, которые бесплатно работали на Олимпиадах. Вот эти стоят волонтеры тоже, рекламируют продукцию какой-то фирмы, показывают, как пройти. Очень запросто можно было запутаться в Конгресс-центре. Флаги 197 стран, участвующих в 26-х летних Олимпийских играх. Это рекорд по количеству стран-участниц. Великое разнообразие флагов. Кстати, в тот день, когда мы были в Нью-Йорке, в Олимпийском парке прогремел взрыв. И мы боялись, что, так сказать, очень будет усилена охрана. Нас предупреждали наши гиды, что наверняка не разрешат проносить фотоаппараты, тем более видеоаппаратуру. И вот Евгений Петров совершенно приуныл, но захватил с собой камеру. Страхи оказались напрасными. Конечно, проверка была очень такой серьезной. Иногда даже, проверяли кассету, заглядывали в аппарат, заглядывали в видеокамеру. Но все это можно было пронести, всеми видами аппаратуры можно было работать, сидя на олимпийских объектах. Первый визит, так сказать, на Олимпийскую арену. В том же Конгресс-центре мы смотрим баскетбол. Матч женских команд Украины и Австралии. Вот посмотрите, насколько огромное это спортивное сооружение. А оно же ведь находится в Конгресс-центре, где еще проходят соревнования еще по 5 видам спорта. Сидишь так, как будто находишься где-то на вершине на вершине огромного вулкана, кратера вулкана. Махонькие фигурки спортсменов там бегают внизу. Посмотрите сами. Но есть, правда, телеэкраны, которые
дают возможность посмотреть поближе. Конгресс-центре города Атланты. Сегодня, 30 июля, стартовали соревнования по вольной борьбе. Вот мы только-только зашли в зал, и на самом дальнем от нас ковре выступает наш земляк Артур Федоров за сборную команду Казахстана. Он борется с представителем Молдовы. Конечно, мы все страшно переживаем за Артура. Он летел с нами из Якутска, из Москвы, прибыл в Атланту буквально накануне соревнований по вольной борьбе. И мы совершенно не знаем об его спортивной форме, потому что проникнуть в олимпийскую деревню к ним, это совершенно не представляется возможным. Честно говоря, я никогда не думал, что вольная борьба столь популярна в Америке. Сегодня, я сказал, идут предварительные соревнования, первый день, только, как говорится, разведка. Тем не менее, болельщиков очень много в зале. Трибуны практически заполнены. Вот в этом огромном конгресс-центре проходят основные соревнования 26-х летних Олимпийских игр по многим видам спорта. В частности, здесь идут соревнования по баскетболу, идут соревнования по гимнастике, идут соревнования по тяжелой атлетике. И вот в одном из уголков этого громадного... Собираясь в конгресс-центр, мы намеревались сесть вместе, скандировать что-то нашему Артуру. Но оказалось, что американцы настолько любят борьбу, что в 9:00, когда с автобусом мы прибежали только в конгресс-центр, 18-тысячный зал для вольной борьбы был заполнен. И вот это показывает еще раз, насколько американцы любят спорт. Это же предварительные соревнования. Я не помню, чтобы у нас в России на предварительные соревнования спортивное сооружение было переполнено. Но если сказать об Артуре Федорове, он действительно чуть было не опоздал к старту Олимпийских игр. Дело в том, что казахское руководство, в общем-то, повело себя не очень честно по отношению к нему. Во время последних сборов Артуру отказали в праве выступать на Олимпийских играх. И уже в Якутске он получил телеграмму из Атланты, что ему надо вылетать туда. Представляете себе состояние спортсмена, который летел вместе с нами. Из Нью-Йорка хотел вылететь тут же в Атланту, не оказалось билетов, он задержался еще на один день. И все это, конечно, несомненно сказалось на этой его борьбе. Он начал блестяще, выиграл 8:0, был близок, чтобы одержать чистую техническую победу. И вот, наверное, вот эта вот усталость, эта неопределенность стали непосильным грузом для спортсмена. Тут же он отдает 8 баллов и требуется дополнительное время, чтобы выяснить победителя. Время прошло далеко за 5 минут, они никак не могли выяснить. Артур, и вот представитель Молдовы, кстати, он сам кавказец. Я вообще понял, что почти половина участников борцовского турнира это были представители кавказских республик, выступающие за те или иные страны. И вот Артур уже отдал инициативу, но положение становится все сложнее. 262 килограмма, 82 килограмма выиграл представитель Соединенных Штатов по баллам. И вот столько радости у болельщиков Соединенных Штатов Америки. А на дальнем ковре, вот где борется Артур Федоров, представитель Молдовы, находится сверху. К сожалению, я не вижу соотношения баллов, но, по-моему, там пока в пользу Артура Федорова был счет, но его перевели в партер. На 3 коврах начали свой богатырский спор борцы-вольники. Эти соревнования, конечно, вызывают особый интерес у 156 любителей спорта, которые попали в состав делегации республики. Впервые столь внушительный состав на Олимпийских играх от республики Саха. А
На второй ковер весовая категория 82 килограмма от Казахстана выходит Эльмади Жабраилов, тоже известнейший спортсмен. Он еще выступал за сборную Советского Союза. Его соперником будет представитель Азербайджана Мамедов. Магомед Ибрагимов из Азербайджана борется с Эльмади Жабраиловым. Но, естественно, наше внимание полностью отведено дальнему от нас ковру, где первый свой олимпийский поединок в своей спортивной биографии ведет Артур Федоров. Catégorie 48 kilos, en rouge de la Moldavie, Vitaly Railen, et son opposant en bleu de la République yougoslave de Macédoine, Vlado Sokolov. Сейчас на данном ковре соотношение баллов 8-8. Вот такая тягучая, очень долгая борьба. Но, например, мы хотим, чтобы любители спорта воочию и в полном объеме увидели, как наши ребята отборолись на Олимпийских играх. Ведь информация, в общем-то, из газет идет довольно скудная и разная. А вот, как говорится, объектив показывает то, что было на самом деле, ну, как говорится, на 100% правдиво. И посмотрите, пожалуйста, как тяжело дается победа на олимпийском ковре. Насколько там все прекрасно подготовлены. Далеко завершилось основное время. А Артур Федоров, его вот первый соперник, продолжает выяснять отношения. Причем Артур, я говорю, схватка была такая, ну, совершенно необычная. 8 баллов набрал, 8 баллов отдал. И вот сейчас дело идет за последний балл. Настолько сложное положение, что, ну, не у всякого, конечно, выдержат нервы в этой ситуации. Пошла уже 8-я минута. Ну, ребята попались примерно равные по силам, я бы сказал. Вот, наконец-то наши земляки мобилизовались и пытаются поддержать голосами Артура Федорова. Against Kazakhstan's Artur Fyodorov. Спортсмена Молдовы называли, по-моему, Алиханову. Артур пытается провести нокаут. Верхнее положение работает. Мне показалось, что был балл, но вот арбитр показывает, что ничего не было. Уже 8 минут почти истекли, 7 минут 50 секунд. Но Артур Федоров вырывает 2 балла, все-таки дали им 2 балла и записывает в свой актив свою первую олимпийскую победу. На олимпийский ковер выходит Владимир Тарковкин, сильнейший борец нашей республики, который на этой спортивной арене выступает за сборную команду Кыргызстана. Опытнейший мастер ковра, 4-кратный призер чемпионата Российской Федерации, успешными выступлениями на международных турнирах сумел себе завоевать путевку в Олимпийскую Атланту. Чон Сон Мон, представитель Северной Кореи, будет бороться с Тарковкиным. Корейские спортсмены считаются очень сильными
в легких весовых категориях. Так что и Торговкину предстоит, конечно, очень сложный поединок. Ну и надо сказать, что Торговкин с большим трудом, в общем-то, сгоняет вес до 48 килограммов. Делает это 1-2 раза в году, потому что сгонка веса дается ему нелегко. Но это очень ответственный, я бы сказал, спортсмен. Трудно найти кого-то другого, который бы столь серьезно относился к своим занятиям спортом, как Владимир Торговкин. Очень рассудительный. Но сейчас, вы видите, он проиграл бал своему сопернику. 3 балла за минуту 15 секунд набрал корейский спортсмен. Это очень серьезный разрыв. Очень быстрый и резок корейский спортсмен. Он опять сбил нашего земляка партер и еще 3 балла на его счету, 6-0 к концу второй минуты. Конечно, выправить такое положение будет ему очень и очень сложно. Очень уверенно проводит накат корейский спортсмен. Еще 2 балла ему дают арбитры. И хотя следующую его попытку провести накат не засчитали, на табло 8-0 в пользу корейца. К сожалению, Владимир Торговкин еще не сумел открыть счет баллом. Уже прошла половина схватки, 2 минуты 25 секунд. Как вы слышите, объявления в зале идут на 2 языках: английском, но это, как говорится, язык Соединенных Штатов, и французском. Это официальный язык Международного олимпийского комитета. И тут надо напомнить о том, что инициатором проведения современных Олимпийских игр был французский барон Пьер де Кубертен. Вот 26-я Олимпиада, которая посвящается столетию современных Олимпийских игр. 3 минуты 20 секунд отборолись борцы на ковре. 8-0 в пользу корейского спортсмена. К сожалению, Владимир Торговкин ничего не может сделать против атак соперника. Еще балл. Еще балл на счету корейского борца. Еще раз он переворачивает Торговкина. 11-0. Чистую техническую победу одерживает корейский спортсмен, а Владимир Торговкин очень усугубляет свое турнирное положение. Так, сейчас критическое положение, так, хорошо. Артур развернулся. Надо взять балл. The acting Baldwin brothers, Nobel Peace Prize winner Norman Borlaug, actor Kirk Douglas, and the present Commandant of the United States Marine Corps, General Charles Kulak. And as they say, that's just to name a few.
All right, here on mat A, we are looking at Uzbekistan in red and Kazakhstan in the blue. On mat B, we're looking at the Ukraine leading at 2-0. South Over the score. Over on mat C, 1-0 very quickly. Korea, young hole. This is a quarter-final match. The winner on mat C will go to the semifinals. Дамир Захардинов — это очень молодой борец, но он в этом году имеет ряд серьезных побед. Поэтому я думаю, что борьба будет очень острая. Мы сидим с представителями Казахстана, и также наши земляки, которые присутствуют на Олимпийских играх, болеют за своего борца. К сожалению, в первом круге Владимир Торговкин проиграл борцу из Южной Кореи Юн Сунг Вот, призеру чемпионата мира. Но надо сказать, что Володя боролся после травмы, которую он получил накануне Олимпийских игр. За 3 дня до начала Олимпийских игр он травмировал ребро и, к сожалению, не смог достойно бороться на этом ковре. И после первого круга он снялся с соревнований. Поэтому сейчас остался только один Артур. Сейчас у них идет второй круг. В третьем круге Артур должен встретиться с очень сильным борцом из Канады. Очень опасное положение. Важно не отдать балл, потому что время до конца схватки приближается. Overtime match still 1-0, Korea on mat C. 57 kilo on mat A, 68 on mat B, 82 on mat C. Захардинов зарабатывает третий балл. Соотношение становится 3-1. Это очень опасно, потому что до конца схватки остается 30 секунд. Артуру надо работать. In that famous classic, the Iliad, Homer recounts a famous wrestling match between Ajax and Ulysses. With 30 seconds left to go down here on mat A, it's 3-1 here for Damir Zakhardanov of Uzbekistan. Now the injury timeout on mat B goes to Azerbaijan. Less than a minute left in overtime. Korea has 2 points up on the board. Елки-мотал. Соотношение баллов 4-1, и победу в этой схватке одержал Дамир Захардинов из Узбекистана. На ковре В встречается в красном трико Артур Федоров, в синем трико Багауддин Умаханов, Российская Федерация. Those are the final ones that you'll find on mat C. We do have 2 quarterfinal matches at 57 kilos coming up on mat B. Борцы оба борются во второй группе, в группе борцов, которые проиграли в первом или во втором круге. Багауддин Умаханов проиграл Сисаури, борцу из Канады.
И сейчас проигравший в этой схватке выбывает из Олимпийских игр. Поэтому я думаю, здесь нужно выкладываться, работать Артуру. Starting to heat up just a little bit down here on that sea between Mongolia and Georgia. 2-0 Mongolia. Артуру Федорову объявляет предупреждение. Надо стоять. This is Georgia turning him over. And Nancy finds itself with a 2-2 score. All that between Mongolia and Georgia. Siliyamasar and Nikishawashvili. Предупреждение получает Умаханов. With 33 seconds left to go over here, Russia still out in front, 2-0. Остается 30 секунд. Надо сделать, Артур. Молодцы. Отдает на захват. Судьи дают баллы Сисаури и Умаханову. Показывает 2 балла Федорову. Очень путанная ситуация. Сейчас посмотрим, что определят судьи. Пока никому балла не показывают. А время схватки уже истекло. Все зависит от того, что определят судьи. Объявили победу Багауддину Маханову. В одном из залов Конгресс-центра продолжаются соревнования по вольной борьбе. Но, конечно, можно только огорчаться, что вот наши двое ребят, на которых мы так надеялись, от которых, ждали, может быть, и продолжение их борьбы, сегодня уже присутствуют в качестве зрителей. Я думаю, что для Владимира Торговкина и Артура Федорова это будет очень трудное интервью, потому что для спортсмена участие в Олимпийских играх это может быть даже главной целью его спортивной жизни. Но ребята участвовали, но участвуют люди обычно для того, чтобы выиграть. Это у ребят не получилось, не совсем получилось. И вот как они оценивают, честно и объективно то, что произошло с ними на ковре Атланты. Владимир Торговкин. Я хочу от имени себя и от имени своих друзей поздравить всех телезрителей, которые смотрят нашу передачу и болеют за меня, и будут болеть за меня. Я их поздравляю и от себя лично приношу большие, искренние такие
ответ, что практически это была фортуна, что и двое суток до соревнований я получил достаточно такую серьезную травму, перелом подвижного ребра и разрыв связок. И поэтому получилось, что делегация Кыргызстана, она, чтобы хотя бы заключить вот это участие, я вынужден был все это пройти. А они могли до соревнований могли снять, вообще не подпустить соревнованиям. И с этой травмой мы как-то вот прошли вот все медконтроль. И практически... Пришлось скрывать вот свою травму, да? Пришлось скрывать и выйти на ковер хотя бы на один. А по жребию, я сказал бы, по жребию все-таки у меня хороший был жребий. Я попался тому корейцу, которого я выигрывал и мог выиграть. Но потом, даже если я проиграл, я вот выходил более таким слабым ребятам, 2 круга. И в любом случае шестерку я мог попасть. Но я рассчитывал, мы все рассчитывали на медаль. Я рассчитывал сам, настраивался на медаль практически. И получилось, что с одним поражением я и с этой травмой я никак не мог продолжать. Но я думаю, в будущем, будущие Олимпийские игры 21 века, которые будут в Сиднее, я рассчитываю, что вот мои болельщики будут все равно болеть за меня, и мы будем работать. Это Бог сам так распорядил, что надо работать нам. И у нас есть очень, ребята есть, я думаю, все вот, я рад за то, что вот сколько более 100 человек, которые у нас болеют от нашей родины. 156 человек. И это очень радует и вселяет нам надежду работать в будущее. Спасибо большое. Нет, пока еще не спасибо. Тут вся ситуация в том, что ощутил ли ты, Владимир, вот отличие величины Олимпийских игр от всех других соревнований? У тебя в активе международные соревнования самого разного ранга, а все-таки Олимпиада, чем она, кажется, отличается, на твой взгляд, от всего того, что было с тобой до сих пор? Да, Олимпийские игры в моем чувстве это вложили они такое чувство, что это, ну, это первенство избранных. Но все мы понимали. Но это я уже своим чувством, чисто человеческим участием чувствую. И как передать это я пока еще не собрался это словами. Меня поймут те наши олимпийцы, и все, которые воспитали, тренера воспитали, которые олимпийцев, они поймут. И вот они, вот специалисты более критически подходят, они чувствуют это. И есть надежда, что у нас есть республика ратная школа, у нас есть олимпийские чемпионы, значит, у нас будут чемпионы, у нас все равно будет, я думаю, это. И надеемся, что и будем работать. Все ясно. Вот теперь спасибо. Артур Федоров. Артур, знаешь, ну, вот, например, нас, болельщиков, насторожило то, что ты летел в Атланту, вернее, в Америку с нами одним самолетом. Буквально совсем немного времени оставалось. Вот с чем это было связано? Это что, тактический расчет или что-то все-таки было неясно до конца, что ты выйдешь на ковер Олимпиады? Ну, это было в последний момент решали, потому что я в Азию не боролся, опоздали, как вернее. Поэтому Национальный олимпийский комитет меня на место, одно место выбрал, не взяли, короче. И после этого, ну, я готовился как-то несерьезно. И акклиматизация не прошел нормально, не прошел, вернее. Ну, как еще сказать? Я думаю, не восстановился во время схваток, между схватками. Артур, ты трижды выходил на олимпийский ковер впервые в жизни. Конечно, волнение, все это сказывалось. Первая встреча была очень напряженная. 7 минут 50 секунд понадобилось, чтобы ты выиграл. Потом еще очень серьезные вот поединки. Можешь ли ты сказать об одном из поединков, что можно было какую-то ситуацию в этой схватке изменить? Так, первая схватка мне очень была трудная, конечно. Ну, там я все вложил, все свои силы. Ну, там недоработок тоже есть. Как в первых минутах 8-0 сделал, а потом отдал 8 баллов. Это очень
таком ковре такое недопустимо. Я думаю так. А во втором я чисто, как сказать, чисто себя не вложил. Там сил не было, не выложился, во-первых. И во-вторых, что-то уверен был в себе, как выиграю, там, с молодым пацаном. А потом, как на ковер вышел, и, как уставал, короче. Сильно уставал. А на третий круг, чисто тактическая борьба была там. Не смог просто. И как-то не додумался. Хотел удержание сделать, там получилось, что неправильно. Судили, что ли. Как бы то ни было, ты, конечно, все олимпийские схватки будешь помнить всю оставшуюся жизнь, наверное, да? Было ли такое ощущение, что вы, если бы был рядом родной свой тренер из республики Саха, все-таки немножко было бы, там по-другому можно было дело поставить? Я не знаю. Говорят, человек, который пережил Олимпиаду, очень долго, так сказать, не может забыть этого, переключиться, так сказать, на обычные соревнования. Вот твоя спортивная карьера, Артур. Надеюсь, на этом не закончится. Мы еще увидим тебя на ковре. Я настроен до Сиднея еще. Я буду еще бороться. Как я себе настроен уже 4 года уже выложить себя на ковре. Будем надеяться, что в Сиднее будет более веселый репортаж. Что делать, такова спортивная жизнь. Артур, тебе всего самого доброго, и Володе тоже. Что делать? Я говорю, Олимпиада. Олимпиаду не все выигрывают. В ней должны быть и проигравшие. Сегодня это оказались вы. На сегодня все. А заключительный материал о пребывании юхтян на 26-х летних Олимпийских играх вы увидите через 2 недели в субботу, 21 сентября.